киса, нападай. Нападай на нее. Не умеет играть, да? Что ты тут задуло? Что хотела? Нет, иди отсюда. 16 метров обещали ночью. Главное, чтобы мой новый дом не сдуло. Да и старый бы не хотелось. Хорошо так задувает. Наступила романтика. Кончился свет. Кино не будет. Не успел я выпустить ролик. Еще бы чуть-чуть. Не успел. Так, электричество кончилось, тепло кончилось. Проблема. Прелести и радости жизни в частном доме начались. Да, киса? Совсем-совсем темно. Гера! Слишком темно. Так, пару свечей у меня есть, где-то еще были. Но я даже не знаю, где их искать. И будем сейчас запускать систему обогрева. Так, еще пару свечек нашел, стало светлее. Но ничто не заменит фонарика. Печка у меня есть вот такая вот туристическая газовая. Подзапылилась. Есть куча баллончиков. Кстати, я как-то испытывал, баллончика хватает часа полтора-два максимум. Ладно. Надо сходить посмотреть, что в том доме творится. Здесь я замерзну, наверное. Что-то тут нехило все разбросало. Гера. Прям что-то жесть какая-то, что-то не припомню я такого. Так, штатив упал, тут вроде пока все на месте. Ну, здесь тепло. Здесь, кстати, тепло. Обогреватель я включил-то час назад, всего он у меня весь день выключенный был. Так, на улице 13, внутри 26. Ну, не 30, но жить можно. Так, надо трубу заткнуть, чтоб тепло не уходило. Вытяжку заткнул, если мне придется сюда перемещаться. Кстати, да, понаблюдаем. Внутри пароизоляция, снаружи ветрозащита. И здесь ничего не колышется, то есть продуваемость у этого помещения должна быть нулевая. Ну, кроме двери, конечно. Потому что я все делал герметично максимально, насколько это возможно. Если как некоторые жители брусовых дышащих домов мне говорили, что когда на улице ветер у них обои шевелятся,
А, вот оно, надувается пароизоляция. Во, кстати, сейчас вот видно. Да, сейчас видно. Она надувается. Сейчас посмотрим еще раз порывы, когда ветры будут. Она надувается не потому, что продувание идет, а потому, что идет разница давлений в помещении и снаружи. Порывы ветра идут, соответственно, это разница в давлениях идет. И поэтому пароизоляция может надуваться. Ушел, блин, дверь открылась. Теперь это надо все нагревать. Пытаюсь уменьшить, чтобы минимум расход был газа. Так, мы покушали, мы попили, мы поели. Время 10 час. Кино нет, кино не будет. Не знаю, когда его починят свет, если вообще сегодня. Да, не, сегодня тоже ничего никто не будет делать. Завтра к утру в лучшем случае будет свет. Ну, а мы будем куковать. Что нам делать еще? Как умеем. О, керамика прогрелась. У него мощность заявлена 1,5 киловатта. Но сейчас где-то он в режиме, наверное, киловатт. Ну, мне этого должно хватить, но с учетом того, что ветер на улице, возможно, не хватит. Посмотрим, прибавим. Ну, 1,5 должно хватить. 1,5 киловатта в полной мощности. Но это не точно. Что-то прям нереально. Ну, тут жарко. Махом нагрело. Прям очень быстро. Придется, наверное, спать ложиться. Интернета нет, жены нет, делать нечего. Жизнь потеряла всякий смысл ночной. Посмотрим, что у нас тут из разрушений. Из разрушений у нас только собака, которая до мусора докопалась. Да? Скотина. Конь. Мусор тут растащила. Да? Хотя отучу прыгать на меня. По-моему, ей похеру. Будем тебя отучать. Будешь хорошими манерами у нас. Да, хорошие манеры у тебя будут скоро. Будешь меня встречать, стоя на задних лапках. Ах, скотина такая. Прыгает, а. Так, что у нас тут? На удобном месте, не сдуло. Нифига тут жара-то. 6 градусов, тут 29,5. Тут показывает вообще 30. Дырку-то вчера заделал, надо выключить.
отопление. Дырку-то заделал вчера. Кстати, свет включили где-то в час ночи, по-моему, во 2 часу. Я видео сразу выложил. Газовая горелочка, кстати, классная штука. Хорошо греет. Но баллончики быстро кончаются. Гера! А вот то, что вчера я тут все убрал, все накрыл, это было вовремя. Штатив, вот его как сдул-то? Он же стоит просто, палка. Вот его умудрилось сдуть. Но он надувал это тут прям вообще хорошо. А тут у меня вроде бы все целое, ничего никуда не улетело. Ну, картонка улетела. О, тут мусор надуло откуда-то. Откуда столько мусора? Тут маленько мусор. Все нормально. Ждем кучу снега. С соседом занесли фанеру и гипсокартон. Для меня оказалось небольшим открытием. Вот это лист фанеры 21. Он оказался легче, чем лист гипсокартона. Потрясающе. Охрененно тяжеленная штука. Это вот у меня гипсокартон должен на заднюю стенку стоять. На всю. Пока. Сначала полы, потом задняя стенка. Купил тазик. Поддон. Самый дешевый в Люрашке нашел. 3 рубля. В других магазинах он почему-то стоит 5. Так, я уже вижу, как шаловливые ручки потянулись к клавиатуре. Не хаять. Вы еще не знаете всей задумки. Это не просто будет поддон, как вы себе его представляете. Все будет совершенно по-другому, не как у всех. Здесь все не как у всех. Как у всех, делать слишком скучно. Это будет что-то новенькое. Вы такого точно не видели. Сейчас мне нужно начать делать, убирать вот эти настил. Ай, настил. Я же сегодня ездил, я же пытался сегодня купить пенопласт белый. У меня ничего не получилось, его просто нет. Но я не все прям магазины в городе объехал. Но те, что я заехал, его там уже нет. Так что туда придется пеноплекс херачить. К сожалению, пеноплекс дороже, чем белый пенопласт. Но другого выхода я пока не вижу, потому что делать надо. Я начну здесь выкладывать эту фанеру, так как все-таки уже, да, у меня, кажется, и подписчики подсказали, что кухню лучше делать здесь. Ну, по большей части я с ними согласен, да. Кухня, она будет здесь во всю длину, и она будет освещаться. Здесь она была бы в тени. А здесь у меня будет санузел. Тут где-то раковина со столиком. Тут примерно у меня будет душевая зона. Вот эту зону я пока оставлю открытую. То есть сюда поставлю печь. И пока эта зона будет у меня открытая, но с возможностью, что здесь можно будет собрать сауну. Знатоки и любители русских бань, лучше ничего мне не пишите. Сауна в доме — это не новшество. По крайней мере, у большинства людей, тех, кто строит современные дома, они себе делают это небольшое помещение. Буквально сауна на 2-3 человек. Больше она не нужна, чтобы туда толпой заходить, это ни к чему. Буквально она будет занимать 2-3 квадрата максимум, 2,5 квадрата. Этого будет просто поза глаза. Это просто зашел, погрелся, выбежал, нырнул в сугроб,
Либо здесь я буду делать, ну не в этом году, конечно, уже в следующем. Мне бы до лета бы это доделать. Здесь будет стоять банный чан. Здесь будет небольшая веранда. Не вот эта веранда, типа, сделай ее побольше. Вас забыл спросить. Здесь будет небольшая веранда. Вот где-то вот примерно на такой вот высоте. Здесь будет банный чан. Где-то метра полтора диаметром. То есть летом он будет холодный. Это вот с сауны выбежал и в него бултыхнулся. А зимой вот этот котел станет вот сюда, к забору между елочек, потому что надо будет трубу выводить. И он будет нагревать эту воду. Сколько тут? Ну, куба 3 здесь будет где-то. И вот зимой лежит снег, да? Вы можете из сауны выйти, зайти в горячую воду. Да можно просто выйти, сесть в горячую воду. И как вот показывают, в Японии эти вот макать в горячих источниках лежат. И также здесь просто в этой водичке лежишь, снежок, открытое небо, красота. И ты тут в кипяточке варишься. По-моему, классно. Все, весело вам с собачкой-то? Да. Бурдак. Сейчас я водичку поменяю. Все. Сухофрукты пошли в дело. Хорошо летает. На самом деле белки едят очень много. Прям прожорливые создания такие. Постоянно что-то жуют бесконечно. Сколько им не положений, все куда-то, что не сидят, то затырят. И постоянно бегают, жуют. Как современные люди. Сегодня утром кто-то тут у меня что-то клевал. Вот твари. Вот еще расклевано. Молодцы птички. Вот они как любят всякие пленки натянутые, чтобы вату тырить оттуда. Так что от них надо прям все очень-очень хорошо прятать. Надо, наверное, там еще посмотреть. А здесь тоже вата лежит. Но у меня здесь угол недособранный. Надо, блин, сетку, наверное, еще натягивать. Какую-то купить. Иначе эти сучки мне тут все расклеят. Очень переживаю по этому поводу. Но пока стена целая. Надо тоже ее закрывать. Тоже надо на это время деньги. 3 листа мне удалось купить еще самого жиденького пенопласта в Шелихове. И то я маленько не успел, передо мной машина 4 забрала, а я 3 последних забрал. Какой-то кризис пенопластов в Иркутске. Так что нашли, то им будем клеить. А девочки тут не скучают. Гера такая более резкая. Она уже умная стала. Она уже кошку начинает гнать. И она не пускает ее к забору или к лестнице. Перегораживает. Если хочет с ней поиграть. Охотничий инстинкт у нее уже пошел. Если кошку догоняет, она ее не кусает, она ее мордой бьет. И кошка потом кубарем катится.
Ай, молодец. Ну вот и как мне тут спать, скажите? Да, у меня тут два таких валенка. А? Одна жирнее другой. Что, мяу? Мне тут места вообще не остается. А, киса, пошли работать. Дождик, дождик. Че, пошли работать. Пошли. Моросит. Теперь точно осень, да, Гера? Да, да, да. Вот, кстати, вот у меня дождик идет, вот до сюда долетает. Стекла пока чистые, до них не доходит. Так и было задумано. -31 градус тут у меня за ночь нагрело. Я на день выключаю, на ночь только включаю обогреватель. И у меня тут получается уже все помещение в сауну превратилось. Мне тут еще предрекают гипоксию, что у меня дом не дышит. Я тут задохнусь. Это что-то новенькое. Не то, чтобы я дождусь скорее, когда дом сгниет и и мыши съедят. А то ли дело брусовые дома. Они дышат. Мало того, они через стены, когда воздух пропускает, еще насыщают его кислородом и молекулами не знаю чего. Но что-то потрясающее, потому что у людей потом крышу рвет, и они такую гадость пишут. Вы не понимаете, брус он фильтрует воздух от вредных частиц, когда дышит. Это понимать надо. Эх. Вспомнил. Брус насыщает организм молекулами добра. А я душу пенопластом, пленкой и каменной ватой, поэтому такой злой. Так, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Удалось мне еще два найти листа в городе. Шелихове. Шелихов. Не знаю, склоняется оно или нет. Плевать. Это мне сейчас хватит. 3. И у меня останется 5 ячеек, но их придется добить пеноплексом. Ну ничего страшного. Пеноплекс у меня с запасом, но он у меня должен пойти вниз весь. Но это будет уже потом, зимой, когда земля начнет остывать. Сейчас она еще тепленькая. Так что добью пеноплексом. Хотя его жалко, он дороже, чем белый.
Ну все. Сейчас это все подсохнет, и эти сталактиты завтра можно обрезать. 5 листов использовал ППС, куда не хватило мне белого. Обрезков у меня по минималочке. Все максимально пытался запихать. Все, что найду, все огрызочки. Так что теперь здесь официально 300 миллиметров утепления на крыше. Ну, все это надо обрезать и пытаться затягивать пароизоляцией. Завтра буду обрезать и начну искать место под душевую. Но без сталактитов уже намного красивее. Осталось это все накрыть фольгой и остаться без сотовой связи. Но это не точно. Не очень я люблю это делать, конечно. Но придется начинать думать. Вот это у меня основная несущая лага. Я ее обойти не могу. А вот это придется, наверное, уже снимать. И где-то здесь, наверное, душевую корячить. Но не все так просто. Ну, давайте пройдемся по стереотипам. Вот это душевой поддон, да? Обычно его устанавливают, ну, примерно делают такой подиум. Но даже этого мало, потому что нужно, чтобы там сливной гусак был, да, то есть приблизительно это у вас поднимется вот так вот, как это в гостиницах и в большинстве у вас в домах. Ну, как бы все придумано, зачем что-то усложнять, правильно? Делай как у всех. Но это же скучно. Смотрел одного товарища под Псковом, там тоже одна деревенька есть, блогерская. У него, получается, старый дом, и он в нем делал типа ремонтика. И делал там, ставил ванную. Но у него очень низкие потолки, так как дом старый. Но он поставил ванную так же, как стоит у вас. Во всех квартирах. Абсолютно. Он поставил ванную на ножки. Под ней, соответственно, вот этот гусак с гидрозатвором. Поставил он душ. Типа залазит туда, в ванную. Ой, какие здесь низкие потолки. Ну да, низкие потолки. А что тебе мешает поставить ванную ниже? Тебе не запрещают ни законы физики, ни соседи. У тебя соседей нет, у тебя пол деревянный. Возьми, положи просто ванную. Просто. Ее можно поставить на пол, просверлить пол и в ней сделать вывод воды. Но никто же это не мешает тебе сделать. И у тебя останется достаточное пространство, чтобы туда встать во весь рост. Хоть он не особо высокого роста. А у меня еще проще. Еще интереснее.
я вообще вот эту ванну буду заглублять. Потому что самое опасное, когда в ваннах находишься в душевых кабинах, это вот этот момент, когда вы перелазите туда, и очень можно подскользнуться. Я вчера палец чуть не сломал. А в ванной убиться прямо вот к бабке не ходи. Это очень такая легкая процедура и ненавязчивая, потому что оно все скользкое и неудобно переносить центр тяжести. Тем более с возрастом люди это делают очень тяжело. Я хочу, чтобы вот так вот шел, как вот я зашел в ванную, да? Я вот так вот встал в душ, помылся и без всяких вот этих вот перелезаний просто вышел. Что мне мешает это сделать? Мне ничто не мешает. Вот эти вот стереотипы, что у вас соседи снизу бетонный пол, это понятно, там вам надо поднимать на 30 сантиметров, чтобы душевой поддон стал нормально. И все эти кабинки такие же придурочные. А что делать, если у вас бетонный пол? Но в частном-то доме его нет. В частном доме можно делать все, что угодно. Можно это все сделать вровень с полом, абсолютно. Никто вам не помешает, не запретит. Не прилетит ФСБ, не закрутит вам руки. Так что делаем не как у всех. Я вчера вот когда пенопласт тут клеил, вон с той подставочки, да, я вот стоял, а потом начал с нее слазить и маленько вот так вот наступил, вывернул ногу. Причем это делалось с размахом. Если бы я просто шел, а я с ступеньки с такой большой. Сейчас у меня палец большой болит, он маленько пожелтел, что-то там фиолетовое. Но, блин, надеюсь, я его не сломался. И через неделю не пройдет. Надо будет идти снимок делать. Не хотелось бы. Переломы в мои планы не входили. Но палец болит. Ну, примерно где-то здесь, как-то так. А здесь будет пол решеточками. Ага! Ёжик!
Эхо. Надо придумать, что как здесь бруски делать, то ли так, нашивать гипсокартон. И сюда сейчас надо сделать гидроизоляцию. Наверное, лагу это надо подвинуть. А может и не надо. Она вот тут неплохо стоит. Что ее двигать? Сейчас по периметру просто такое сделать. И вот здесь вот у меня как раз второй слив как раз будет в этом углу. Второй слив у меня там проходит. Так что вот место прям вот. Я думаю, ничего не так. Там-то 170-я доска, а это 150-я. Почему, думаю, у меня под уклоном-то? В принципе, а почему бы и нет? Пусть уклончик будет. Все равно туда надо. Нормально все. Я 100 раз так делал. Маленько пролил бензина, теперь тут ароматы будут не те. Блин. Канистра оказалась под давлением. Неожиданно. Бензин-то холодный, я наливал. А сюда занес, канистра нагрелась. Так что у меня вся мастика еще, которая с крыши осталась. Ой, говорю, с крыши, с фундамента. Все в дело. Ничего не пропадет у меня. Не сгниет, а все пойдет в дело. Это у хорошего хозяина все сгниет. Я плохой хозяин, у меня все в дело пойдет. Ревизор. Что скажешь? Киса. Пойдет или нет? Ах ты ж, блин, а. Вот и как я туда вести. По-другому никак, она слишком тяжелая. Ага. Так, ладно. Вот лист фанеры однозначно здесь. Вот сюда будет еще гидроизоляция. Здесь где-то, вот, наверное, думаю, стену сделать. Она как раз где-то придется вот на эту лагу. Здесь мне нужна стена. Вот такая вот. Кстати, она как раз, наверное, в эту перемычку попадет. Что очень хорошо. Стропилено. Сейчас надо туда кусок фанеры вырезать.
Пилил 20 сантиметров, она легче не стала. Ага, все, класс. Как и было задумано. Надо замерить расстояние. Не прикручено, очково. Ну, на этом на сегодня все. Сюда как раз лист встает 2,40. Он тот длинный. Но надо сюда пару лак еще добавить. Чтобы пожестче было. Ну и как я говорил, здесь вот станет стеночка. Где-то вот 1,5 метра. Думаю, хватит, чтобы зайти и развернуться. Чтобы вот так вот зайти. Тут раковина с стиральной машинкой. А тут уже непосредственно душевая. И душевая лейка будет здесь, на этой стене. То есть нельзя коммуникации ставить к уличным стенам. Пусть лучше она будет внутри помещения. Здесь будет душевая лейка. И это все будет великолепно работать, надеюсь. Но это в следующей серии, не сейчас. Фух, на этом все. Всем спасибо. Всем пока. Подписываемся. Не забываем, что мы все ждем, когда наступят морозы. Когда повалит снег. Когда у меня завалит дверь, я не смогу ее открыть. У меня здесь кончится воздух, потому что у меня окна не открываются. Я получу кислородное голодание. Все в это время будет активно все гнить. Будут мыши грызть вату. Крыша начнет прогибаться. И так как я не смогу выбраться отсюда, меня должно завалить. Надеюсь, я ничего не упустил. Еще стекла должны потрескаться. Или вывалиться, я уже точно не помню. Ждем, наблюдаем, подписываемся.